Врага умею ли жалеть, не унижаю? Желаю ли ему продления жалкой жизни? А может, радуюсь, когда его зажали, и в сладость мне день памяти и тризны? Не позабыть, как враг топтал посевы, травил, уничтожал моих цыплят. Его клевреты на меня насели во всех судах, куда ни брошу взгляд. Испакостили все до горизонта, афиши о занятиях срывали. Плодились мошкарою злые сонмы, скрывали на пути моем провалы. Естественно, желание дать им сдачи, что Бог привел к спасению очерствелых. Их статус в гневе вмиг переиначил, конечно же, отмерено за дело. И вдруг Иисус, ему я доверяю, молиться заповедал о врагах. Он сам без нас и в гневе покарает, шибет, подпилит острые рога. Враг голоден, не дай же помереть, он жаждет, не жалей воды студеной, чтоб покаяние предупредило смерть, пробиться к совести, давно уже сожженной. Добро творя и пользу подождем, смягчая нравы вепри и дракона, слова евангельские пусть падут дождем, не мстить по новому небесному закону. Отмщение мне, глаголит Иегова, я сам расправлюсь, в порошок сотру. Прижмется к бровке, пусть нас враг обгонит, одетый не раскаянием, давно сотлевший труп. Попытка оживить его добром, быть может, не смещит, а раззадорит. Что из того, пусть молния и гром зовут поревновать о месте горнем. 21 декабря 2005 года.